Привет из Дагестана. Очень много хороших отзывов получила от вас про средства от кашля. У некоторых кашель, который длился месяцами, проходил с 1-2 ложек. Сегодня расскажу про еще одно средство. Оно для тех, кто не любит молоко. Берете один репчатый лук, нарезаете его мелко, складываете в баночку, добавляете 2 столовые ложки сахара. Лук в работе с сахаром выделить сироп. Этот луковый сироп нужно принимать по 3-4 чайные ложки каждый день. Кашель проходит быстро. Всем здоровья, не болейте!